Перемещаемся в зону, где сконцентрировано больше всего электроприборов. Это кухня. Кроме основных приборов, это холодильник, варочная панель, посудомойка. Нужно заложить розетки для вытяжки. Их лучше спланировать рядом с вентиляционным коробом под потолком, чтобы кабель был скрыт. Следующее – это розетка для измельчителя отходов под мойкой. И дополнительно для системы фильтрации воды. Обратный осмос с насосом тоже требует питания. Помимо этого, на кухне нужны розетки и для мелкой бытовой техники.